Это растение прибегает к потрясающим уловкам, чтобы обмануть вредителей. Оно, так же как многие другие растения, своими цветами приманивает опылителей. Проблема в том, что бабочке нужен не только нектар, она использует растение еще и для откладки яиц, чтобы у ее личинок был источник хорошей пищи, то есть листья пассифлоры. Они начинают нещадно пожирать бедное растение, поэтому эволюция додумалась наделить пассифлору некоторых видов ядом. Но эволюция гусениц тоже не стояла на месте, и в результате некоторые стали устойчивы к токсинам, более того, они накапливают их в своем теле, и теперь яд служит им хорошей защитой от различных хищников.